Всем привет, мои дорогие друзья канала Димон Сюиты. Потом первое видео на канале не вышло, так как у меня запись что-то там сломалась и не записалась. Но в той записи я играл в Майнкрафт и сказал, что у нас будет примерно 3 серии по выживанию в Майнкрафт. Так что так как я в той серии уже много чего построил, и не спрашивайте меня в комментариях, откуда у меня этот мир и в постройке в нем. Все эти постройки, весь этот мир я построил в прошлой серии, но она не вышла из-за того, что запись не сохранилась. Ладно, это ничего страшного, так как мы снова можем это все воспроизвести. Сейчас мы зайдем в мир. Это будет немного долго, так что я вас выключу. Ну вот и мир загрузился. Здесь мы приручили песика, построили такое мини-убежище. И к нам уже хотят лезть зомби. Это не очень хорошо. Так, надо вас пониже отпустить. Вот сюда. Вот, я здесь уже начал делать типа фундамент для нашего будущего дома. Кровати у меня нет. Ой, иди нафиг. Иди отсюда. Ну давай, папа. Еще одну вещь. Я думаю, за мной никто не идет. О, нет. Нафиг, идите. Блин, надо ждать эту ночь, так как у меня кровати нет. Надо поставить на паузу вас, подождать, пока мы закончим, чтобы вам не смотреть телевизор. Все ведь знают, что я такой человек, который любит, чтобы мои зрители не смотрели просто, как я копаю. Так что я вернусь к вам, когда наступит день. Вот, смотрите, уже наступает восход. Мы скоро сможем пойти на улицу. Пока посидим здесь, я дам еды. Ну, не съедать. Молодец. Мне бы еды какой-нибудь. Еды. Мне не еды. Какого фига здесь песок? Мне нужен уголь. Очень срочно. Или дерево. Или хотя бы древесный уголь. Ладно, ребят, я приду к вам, когда найду где-нибудь здесь поблизости шахту с углем. Чего? Но вот железо я жалко не ношу. Немного болеет.
нужен уголь, чтобы у нас была еда. Ну, еда, все знали, чего здесь. Давайте самое большое, вот это 5. Ура, еда. Нормально. Что-то да, у меня. Так, пока наша еда переплавляется, нам нужно что-то сделать. Пока никто не знает. Ну что, друзья, пока вы меня ждали, для вас вызвание с нуля. Прошлая серия называлась, что у меня убежал интернет. Ну ладно. Ладно, спокойно. Серьезно, у меня уже 23 штуки. Если я хочу построить большой дом, вряд ли я это сделаю, потому что это видео на меня мои. А если у меня будет 100 или 900, и где-нибудь примерно у меня будет поворот. А потом примерно вот здесь она будет заканчиваться дом. Бум! Я поставил. Это все сходится. Но дом больше небольшой и не маленький. Очень много дерева уходит на него, так что я сделаю по-другому. Блин, нафига мне здесь папик?
О, идеальное место для окна. Здесь мы сделаем окно. Где я, наверное, буду спать. Домик небольшой, уютный будет. А пока что мы его просто застроим. А потом будем вырубать окна. Ну, вот ты последний. Какое бы здесь окно сделать? Может быть, здесь не надо окно. У меня еще есть вот это беру. Так. Пойдемте опять рубить деревья. Вроде уже ночь наступает. Главное не умереть. Кроме взрыва крипера. А это означает, что надо быстренько достроивать уже дом. Ой, не люблю такие деревья. Они высокие. Чтобы дотягиваться до них, надо подпрыгивать. Или вот так делать. Ой, ну зато из этого дерева много. Из этого дерева много дуба дают. Ой, нажал случайно. 12 минут уже прошло с начала видео. И я, как понимаю, мне нужна кровать. Наконец-то кровать. Ура! Ура! Это моя земля, которая здесь будет жить. Тосик! Мы скоро будем спать. Хочешь поспать нормально? Правильно, я тоже хочу. Ура! Нафига мне белая кровать? Надо было покрасить шерсть красным. Сейчас можно. Так, ребят, у вас прошло секунда для меня пару дней игровых. Ну, короче, прошло 2 дня Майнкрафта. Так, я думаю, все прошло успешно. Мне только что прямо на этот телефон, на который я снимаю, позвонили. И это не очень хорошо. Ну, можно сейчас зайти в Майнкрафт. Достроить наш дом. Кстати, смотрите. Нет, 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 не ломается. Любите в Майнкрафте, да? Там много зомби. Они не очень нужны. Куда я могу попасть? Лёг. Я бы еще и вторую кровать.
Что? Ты дурак. Крипер. Просто, блин, дурак. Крипер, ну ты дурак. Я всю твою семью перережу. Где, блин, ты живешь? Да, Равшан звоните. О, Равшан, ты строй дом. Пожалуйста, построй дом. Ты блок не хватает. Это мой новый дом. Ой, нажал на кнопку. Ну ничего. Что? Да ты чё, издеваешься? Не криперы. Еще один. Я ж тебя убью. Сейчас ты не взорвешься. Взорвался. Ты тоже здесь нормально поиграть. Криперы. Огуречки. Как вас еще назвать? Я вижу только вот это. Да. Мне земли не хватит. Я не ну, чтобы землю с собой в кармане носить. Равшан, ну что ты здесь ходишь? Равшан, иди нафиг отсюда. Да, еще Че нет? Умер? Или ты в броне? Кто по мне стрелял? Откуда? Ты же невидимкой стал. Откуда по мне кто-то стреляет? Вот здесь выхожу. Че? Так. Что ты там делаешь? Не похитить-ка! Жарко. Вот-то-то. Собаку покормил. После этого в этой серии мы по сути должны достроить дом, но как вы понимаете, мне мешают некоторые люди. Первый это крипер. Просто ненавижу. А еще они говорит, что сейчас какой-нибудь подойдет и взорвет меня. Это уж точно. Знаю.
Строительные леса, это отлично, я ими пользуюсь. Я просто сюда настраивать дура криперов, они делают все больше. Все, я слышу звук крипера. Надо... Хорошо себя офигенно просто. Сейчас бы окошко вот такое. Угу. Много песка. Где-нибудь вот здесь окошечко. Да ты что, издеваешься? Надо уже ходить в шахту за железом. Да, спидранер из меня вообще никакой. А если там... Не, ничего не изменяется, то какие были. Все, здесь у нас будет большое окно, а здесь у нас будет кровать. Сейчас и землю наберем. Ну, яблочко. Светички, да? Что еще яблочко? Я столько деревьев повырубал. У меня уж так яблок должен быть уже. Надо
Иди скорее спать. Я сплю, чтобы смотреть на моего пса. Это хорошо. Чё? Мы переезжаем. Да, ты не расслышал. Мы переезжаем. Переезжаем. Мне теперь повсюду слышатся звуки криперов. Нет. Первокна. Вот это для меня. Моё. Мне хватит. Это кто? Йода, это моя собака. Я косточек мне, чтобы тебе вторую собаку. Точно нет. Точно нет. Я бы тебе учился. Нет костей у меня. Нету костей. Я тебе просто заведу внутрь. Окей? Ну, иди. Что ты смотришь? Иди вперед. Если я не думаю, то я умру. Когда-нибудь я тебя приручу. А сейчас ты будешь... Дашь, ты пошла. Сопротивляешься, да? Ладно, не хватит. У меня частичка перевозилась. И выжить здесь. Пока начнет. Я пропустил, пойду прогуляю, может быть, себе косточек. Что за пати дальше? Что здесь за туса-муса началась? Можешь прятаться. Вылезать. Тупой житель, отпусти их. Да, костей нету, ничего нет. У меня еще еда не достроена, но это вообще прекрасно. Я еще не убежал, да. Поговорили. Я, когда по траве иду, не слышу. Мне нужны были стеклянные панели. Или я не хотела. Как? Я все рассчитал. На это окно, на это окно. И 4. Все так долго высчитывало, все неправильно. То мы из этого пляжика что-нибудь и сделаем. А вот с этой дыркой я не знаю, что мы сегодня сделаем, куда я полез. Мне нужен печка. Пойдем.
пойдешь? Песик. Все, сиди и охраняй. Знаешь, что у нас дом еще не достроен? С тобой. Ну, почему ты будешь один со мной? Я буду не один с тобой, а с твоей подругой собачкой, да? Ты ведь ее позовешь на новое открытие нашего дома? Майнкрафт, хватит пугать. Так, так, так. Вообще нету ничего, дерева даже нету. Ладно, я приду. Мне кажется, мы на этом можем уже заканчивать даже. Вот тут Дима почти достроили дом. Видите? Построили 2 кровати, которые у нас дома. Чуть не умерли с половины сердечка. Расширили немного местность. Потом... Вот. Так что ладно. Ну ладно, всем пока. С вами был я, Димонч, и ждите новых серий по Майнкрафту.